мы начали разговор с этого, что у вас одна правда, у меня другая. Вот насколько я это знаю, насколько я знаю всю эту тему. Я так понимаю, что Донецк, Луганск, вот, это, вот эти территории были против того, чтобы Украина вступала в НАТО и во все остальное. И вы их Нет. бомбили. Россия просто, Россия просто, вот, как я это знаю, Россия просто пришла им помочь. Мы с тобой говорим о правде, о правде. вот у нас тема «Своя, не своя правда». Смотри, есть такой сайт российский, называется «Аллеяангелов.ру». Официальный сайт российский. Посвящается ангелам. Тут у нас начинается по алфавитному порядку. Листаем, листаем. Для начала на букву «С». Находим такую девочку. «Солодкая Полина». Солодкая Полина, 6 лет, Славянск. Шестилетняя Полина Солодкая, первая из убитых детей Донбасса. Девочка погибла в результате обстрела ВСУ возле скважины в частном секторе Славянска, куда местные жители приходили набрать воды. Трагедия произошла 8 июня 2014 года. Многие жители Донбасса помнят фотографию, на которой мужчина-врач несет Полину на руках в ближайшую больницу. Солодкая Полина. А тут мы давай напишем Настя Луцишина. У... Насте Луцишиной из Уссурийска приговорили к 24, а к 24 с половиной годам строгого режима. Напомним, ужасное преступление произошло в феврале 2013 года, когда Анастасия Луцишина вышла из школы и пропала. Таксист убил девочку в феврале 2013 года. Анастасия Луцишина. Почему это все? Я не понимаю. чему это? Я не понимаю. Ваши российские мази взяли фотографию девочки, которую убил таксист в феврале. Это очень громкое дело было. Есть видео, каналы показывали. Настолько тупо, можно взять фотографию, можно нарисовать штучным интеллектом. Ваши журналисты, ваши пропагандисты настолько мази, что они взяли фотографию действительно у девочки, которую до этого был два года назад таксист. И сделали из нее солодкая Полина. Вот можешь написать солодкая Полина. Нету никакой солодкой Полины, нету никаких родственников. Это у нас Анастасия Луцишина убитая в, в Уссурийске таксистом. И она помещена, вот эта фотография, она находится на мемориале. Ее имя вписано на мемориале. Я могу тебе найти фотографию мемориала Аллеи Ангелов, где прямо ее имя вот в, выбито. Видео наше Нет, будет называть видео у нас с тобой будет называться своя правда.